Вот наша башня. Ты правда думаешь, что клад спрятан прямо посреди рынка? Да это безумие. Но мы не такое видали. Это правда. C'était mon piège, ça. Tu te rends compte que tu vends des produits volés? Délicieuses pommes. C'est combien? Яблоки! Свежие яблоки! Всего 1500! Dommage. Il est plus rien. Башня. Да ладно, Салли, тут лемур. Хоть поздоровайся. Спасибо. Tu n'es pas en train d'écouter, là. Эй, Салли, посмотри, кто вернулся. А вдруг мужчина? А знаешь что, когда все это закончится, я заведу щенка. Если мы выберемся из этой передряги, я тебе сам куплю щенка. Позову Виктора. И не мечтай. Ух ты! Как тут вкусно пахнет. А он прав, запах шикарный. Faites gaffe. Пропустите. Ce sont des haricots de limo tropicaux. Vous n'êtes pas à votre place habituelle удалось. en bas. Заперто. Придется туда как-то проникнуть. Незаметно. Я потому и говорю проникнуть. Atterri ici au pied de cette tour. Allez, Салли, тут вроде можно пролезть. Сойдет? Ужас. Ну и высотища. Ты чего там застрял? Ты иди, у меня свой темп. Ну, отсюда хоть вид хороший, скажи. Ну, посмотрим, что тут. Знак Эдварда Ингленда. Все как на карте. Так что мы ищем? Хороший вопрос. Это очень высокая башня. Да, очень. Так, орел или решка? Скорпион, мужик с кувшином. Это знаки зодиака. Так, вот лев. И телец. Да, 4 знака. А наверху 4 колокола. Эти штуки на полу видим. Все ясно. Давай звонить в колокола. Это точно то место. Звони, Сэм. Сейчас. Скорпион, водолей, лев, телец. Автоответчик. Эй, Сэм, мы нашли нужную башню. Перезвони. В этом городе телефон не везде ловит. Ну нет смысла ждать. Скоро вернусь.
Смотри, Салли, часики-то ходят! Я заметил. Смотри, чтобы тебя шестернями не заживало. Ага. Надо спешить. Чуть не сперся. Ты как? Хорошо. Не прищеми пальцы, Нейт. Уже пора нервничать. Не, нормально все. Не парься. Лев. Скорпион. Игорь, небось, был Скорпион. Эй, получилось! Скорпион открылся! Все, перехожу к следующему. Что-то меня укачало. Есть. Салли, Сэм не звонил? Пока нет. Да все с ним в порядке. Просто забыл телефон зарядить. Водолей. Водолей добряки. Надо было взять беруши. Два есть, осталось еще два.
последний. Телец. Эти хуже всех. Эй, получилось! Конец открылся, и на полу появился знак Эвери. Черт! И все, больше ничего. Слушай, там еще большой колокол наверху. Погоди-ка, я поднимусь.
Надо спешить. Весело. Нет, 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 нет! Вот и ты. Я надеюсь, с тобой все в порядке, Сэм. Салли, я добрался! Сейчас будет очень громко. Черт! Салли, берегись! Извини, рукоять сломалась. Постарайся больше ничего на меня не нанять, ладно? Придется самому звонить. Ну, поехали. Охренеть. О, Господи. Привет, Салли. Черт. Ну, хоть дверь теперь открыта. Есть лишь один способ. Ты в порядке? Пока не знаем. А ты? Оглох. Вперед. Глянем, что Эвери для нас приготовил. Ну-ка. Эй, смотри. Монетка. Тебе нужна? Ну ладно, давай. Глянем, что там. Я надеюсь, золото и бриллианты. Сэм, наконец-то, ты как? Обыскал башню по нулям. Ну, а мы зато точно пришли по адресу. Давай быстрее к нам. Серьезно? Я сейчас буду. Он скоро будет. Хорошо. Салли. Сейчас. О, Эй, это наши клиенты? ага. Генри Эвери, Томас Тью, сообщник. Основатели. Основатели чего? Охота за призраками? Знаки Эвери и Тью. Но эти немного другие. Да. Смотри, тут звезды. Они вращаются. Но в какую сторону их надо... Ну, посмотрим. Да, секунду. Еще пиратские знаки. Адам Болдридж, Энн Бонни и Кристофер Кондент.
Комбинаций слишком много. Пойдем глянем, что за той дверью. Я все-таки надеюсь на сокровище. Я, знаешь ли, тоже. Смотри-ка, я был прав. Болдридж, Бонни и Кондент. Чудненько. Но что они вообще здесь делают? Ну давай выясним. Вау, вот это усы. Такие же могучие, как у тебя. Глянь на эти звезды. Такие же, как на знаках Эвери и Тью в той комнате. Слушай, точно? А, ну точно. Кондента звали однорук... А тут еще одно созвездие. Да, но это уже другое, они не одинаковые. А, точно. Глаз-алмаз. Спасибо, видишь, я не только красотой беру. А Бонни-то была рыжая. Да. Что скажешь? На знаках Эвери и Тью совпали звезды. Помнишь? Значит, на этих тоже. И еще одна дверь. Да. Ну? И кто это такие? Ну... это... Не знаешь, да? Ну, пиратов было очень много. Что, тупик? Нет, не тупик. Дай телефон. Неужели звонок другу? Почти. СМС брату. Вот так. Слушай, а картины-то красивые. Не найдем клад, можно хоть их продать какому-нибудь музею. Ищи лучше созвездие. Да я так рассуждаю. Уильям Мейс. Американец? Да, с Рот-Айленда. Как и Томас Тью. Не то. Не... Не то. Не... Вот так. Привет. Ты еще в башне? Да я только что спустился. А что ты мне прислал? Потом объясню. Скажи мне, кто тут кто? Ну, дельфины — это Ричард Вонд, трезубец — Джозеф Фаррелл, а две руки с жемчужиной — это Уильям Мейс. Супер. Смотри, чтобы у тебя телефон ловил. Может, еще наберу. Нейт, ты нашел сокровище? Пока нет. Надо сначала с одним механизмом разобраться. Книги, глобус.
Этот Вонд похож на ученого. О, Ричард Вонд. Был капитаном на Дельфине. Похоже, у них с Болдриджем были лучшие парики. Салли, помоги мне. Сейчас. Спасибо. Ровно? Да кому какое дело? Мне есть дело. Только взгляни на лицо Феррелла. Он совсем не рад тут находиться. Есть.